5 фишек, которые нужно внедрить в ваш ремонт. Сохрани, чтобы не потерять. Мастер-клавиша, отключающая все освещение в квартире одним нажатием. Измельчитель под раковиной на кухне. При готовке это просто незаменимая вещь. Разные сценарии освещения. Уютное и основное. Освещение сильно влияет на атмосферу в помещении. Быстрый и красивый доступ к узелу водоснабжения для его обслуживания. Зеркало от пола до потолка, расширяющее пространство. Выглядит очень стильно и красиво.